Еще нет и 5 утра, а Ольга Воржева уже готова к трудовому путешествию. Получить путевой лист, собрать необходимый инструмент и проверить исправность вагона. Так поэтапно начинается рабочий день водителя трамвая. Впереди встреча с напарником-кондуктором и, конечно, пассажирами, которые, признается Ольга, порой сильно влияют на настроение. Людей все равно добрых много. И спасибо скажут, подождешь, вот когда и не ругаются. А бывает, вот, конечно, зайдут, особенно люди пожилые, все можно понять, ну, стараешься промолчать лучше, зачем. В конфликт не влезать. Так что, ну, всяко бывает. Любовь к трамваям в крови, говорит Ольга Воржева. Отец много лет проработал в трамвайном управлении. И 20 лет назад, выбирая профессию, она долго не раздумывала. Сегодня, когда за плечами серьезный трудовой стаж, Ольга с гордостью отмечает, ни разу не возникало желания покинуть родное предприятие. Я, когда пришла, выучилась на водителя, я 6 лет работала на линии с пассажирами. Затем я перешла сюда, я 13 лет на перегоне вот здесь отработала по депо. Но здесь опыт очень хороший набирается. Здесь любые вагоны ты должна от и до знать. Вот это самое «от и до» в руководстве предприятия называют добросовестным трудом и умением справляться с любой ситуацией. В этом году профессионализм Ольги Воржевой и еще 4 сотрудников трамвайного управления отметил глава округа. Благодарственное письмо от Вячеслава Жилина получил и Сергей Любимов. Слесарь-электрик рассказывает, с приходом весны работы прибавилось. От сырости соленоиды чаще выходят из строя, и специалисту 5-го разряда приходится их реанимировать. Сразу проверить катушки на короткое замыкание. Берем прибор, проверяем. Если коротит, значит разбираем полностью в печку. 8 часов он сохнет. И все запчасти перебираем, протираем, моем. И собираем потихоньку по новой. Диамагнитные пластины, если испортились, меняем на новые. Пружины ломаются, маленькие, большие. Ну, полно работы. Ненадолго отвлечься от работы и окунуться в атмосферу семейного праздника. Так коллектив трамвайного управления решил отметить свой 79-й день рождения. Я с гордостью могу это сказать, что нам, вот действительно нам 79 лет. Я хочу вас поздравить, искренне поздравить, пожелать удачи, крепкого здоровья, благополучия. Ну и самое главное, то, что у нас сейчас есть, приумножать, сохранять, ну и дальше продолжать в нашем составе. С праздником! Ежедневно на линию выходят 25 вагонов. По сложным маршрутам их водят 95 водителей. Златоустовский трамвай считается самым высокогорным в России, и гости города зачастую сравнивают его с американскими горками. Но такой аттракционный вид транспорта совсем недавно переживал непростые времена. Потому главное пожелание предприятию в преддверии юбилея – стабильной работы.